Уже в Грозном прошло заседание рабочей группы по развитию промышленности на территории СКФО. По словам Дениса Мантура, в округе функционирует свыше 6 тысяч предприятий. Но это не значит, что использован весь потенциал Северокавказского округа в области промышленного производства. В целях исправления ситуации нами уже предпринято ряд мер. Регионы округа включены в отраслевые планы импортозамещения. На сегодняшний день он представлен 86 проектами. Основной акцент здесь сделан на авиапроме, сельхозмашиностроении, фармацевтической отрасли. И опираясь в том числе на эти отраслевые планы, нами утвержден перечень из 30 приоритетных инвестиционных проектов, а также ориентированных на замещение широкого спектра импортной продукции. Они станут драйверами развития промышленности округа в таких отраслях, как металлургия и инструментальная отрасль, машиностроение, радиоэлектроника, медицина, фармацевтика, легкая промышленность и другие направления. В разработке подобных проектов главное тщательно проанализировать ситуацию в этой сфере, ведь нет смысла запускать предприятие, если аналогичное производство уже налажено в соседнем субъекте, считает министр по делам Северного Кавказа Лев Кузнецов. Были, я знаю, и это не секрет, еще все-таки попытки сохранить старую структуру нашей госпрограммы и рассчитывать, что федеральный бюджет нам все болячки решит. Коллеги, мы, наверное, все слышали, что сегодня таких возможностей больше нет. Но есть возможность и государственная политика как раз по поддержке реальных проектов. Нужно понимать, какой дорогу идти. Актуализировали те проекты, которые мы сегодня увидели, например, Чеченской Республики, которые, с одной стороны, начали уже дышать, но в то же время мы понимаем, что пока еще без государственной помощи полноценно самостоятельно существовать не могут. И мы должны, как я и говорил на наших локальных совещаниях, посмотреть, где в чем нужно помочь. Посмотреть, что делают соседи, чтобы у нас не было, скажем так, избыточных мощностей и при ограниченном финансовом ресурсе. В то же время есть те ниши, которые пустые, а мы почему-то их не замечаем. Поэтому я предлагаю, чтобы мы наши планы и прожекты реализовали в реально появляющиеся новые предприятия. И через это меняли экономический облик нашего СКФО. Рамзан Кадыров в своем выступлении рассказал о том, что Чечня добилась немалых успехов в развитии промышленной сферы. Однако в сегодняшних условиях без государственной поддержки не обойтись. Иначе и говорить о развитии реального сектора экономики не приходится. Хочу поприветствовать вас и поблагодарить Дениса Ильича, что он выбрал наш регион, Чеченскую Республику, нашел время провести столь важное совещание, заседание для Северокавказского федерального округа, в частности Чеченской Республики, по развитию промышленности. Чеченская Республика за последние годы достигла значительных успехов в социально-экономическом развитии, в том числе промышленности. Производственные показатели выросли 2,5 раза к уровню 2011 года. Предприятия освоили выпуск более 350 наименований товарной продукции. В настоящее время мы активно реализуем программы и инвестиционные проекты по созданию и развитию производств, ориентированных на локализацию, импортозамещение и экспорт. Достижения региона показывают, что стратегия решительных действий на основе крепкой согласованной связки с федеральным центром и межрегионального сотрудничества успешно работает. Я уверен, что сегодняшнее совещание будет плодотворным и позволит вывести экономику субъектов СКФО на новый уровень и повысить их вклад в общенациональную экономику России. Мы долго ждали этого момента, потому что надо принимать сегодня решение, когда как нам руководство государства ставит задачи по импортозамещению. И чем быстрее мы будем создавать, развивать, так скажем, средний уровень бизнеса и предпринимательства, то тогда для людей будет больше доступа. Поэтому сегодняшний ваш приезд, это больше будет помощь для Северного Кавказа, Министерства по развитию Северного Кавказа и полпредства. Я уверен, что каждый, приехавший сюда, участвуя на этом совещании, с ожиданием от того, что вы примете конкретную меру, это не просто дадите поручение, а доведете до логического конца все, что мы начали, и все наши намерения. На благо, на развитие экономики, промышленности северокавказских регионов. Спасибо еще раз.
И я уверен, что мы получим это заседание в пользу для регионов. Следующий докладчик – министр промышленности и энергетики Чеченской Республики Галастай Масханов. Он рассказал о достигнутых результатах и перспективах реализации проектов в сфере промышленности. Речь шла не только о бюджетных, но и инвестиционных программах. Для включения в государственную программу Российской Федерации развития Северо-Кавказского федерального округа на период до 2025 года определен ряд инвестиционных проектов в сфере промышленности. На сегодняшний день республикой во взаимодействии с Министерством Северного Кавказа России сформирован перечень мероприятий социально-экономического развития Чеченской Республики на 16 и 25 годы, государственной программы Российской Федерации развития Северо-Кавказского федерального округа. Перечень предприятий: Аргунский завод «Пищемаш» в городе Аргун, Чеченской Республики, второй пусковой комплекс, реконструкция центрального логистического склада. Аргунский завод «Пищемаш», город Аргун, третий пусковой комплекс, сроки реализации 2020-2023 годы. Строительство и запуск завода по выпуску быстро монтируемых опор на композитных стойках. Сроки реализации на 17 и 19 годы. Создание в Чеченской Республике предприятия по производству современной приводной техники. Сроки реализации пока, Денис Валентинович, не определены. С предложениями также выступили и другие участники заседания. Исходя из докладов профильных руководителей субъектов СКФО, будут приняты соответствующие решения. После этого состоялось подписание соглашений о взаимодействии в сфере промышленной политики и торговой деятельности между Минпромторгом и Республики Северная Осетия-Алания, а также между Министерством промышленности и торговли Российской Федерации и Чеченской Республикой. Затем Рамзан Кадыров вручил президенту «АвтоВАЗа» Бу Андерсону медаль за заслуги перед Чеченской Республикой. Впрочем, без подарка не остался и руководитель Чечни. Бу Андерсон передал ему ключи от новой «Лады Веста». Исмина Гацаева, Расул Арцухаев, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.